Ребята, всем привет. Короче, новый ролик записываю. Вот. С севера, блин. Короче, опять приехал я на север. На улице зима, ветрище, холодище. Вот. Снег валит. Правда, не сильно. Но есть он. На дороге, походу, гололед, блин. А я в каком-то ролике говорил, да, что в следующий раз приеду, здесь будет уже тепло. Вот. Так, что, небольшой осмотр. Сегодня какое число? 23, что ли, апреля. Сейчас, короче, выдвигаемся до Нового Уренгоя. Осталось чуть-чуть, 400 километров. Ну, сегодня бы постараться бы выгрузиться. Вот. Ну, не знаю. Такая вот красотишка, да? Северная. Так, все, что, погнали на работу. Я позавтракал, улыбнулся, блин. Все, погнали. Короче, ребята, тронулись. Бля, ветрище, конечно, очень сильный. Очень сильный. И вот переметы есть. И чуть-чуть гололедик, короче, накатывается. Прям ветер ужасно сильный. Ой, блин. А уже так привык, блин, к асфальту. Ой, какой Америк. Питербилл, да? Как вот он, блин, там, не знаю, не видно, как штора, короче, прогнулась, блин. Но тут еще такие вот места на поворотах. Вот сам учил, вот как, я не знаю, закон подлости. Вот на прямых участках вроде в поле идешь, да, это нет таких переметов, как на повороте, блин. На повороте очень сильные переметы, очень сильно метет. Здесь постоянно, блин, гололед нафиг. Ладно, сейчас мы потихонечку доедем. Я еду с Архангельска. Ну, в Архангельске выгрузился и, короче, поехал в сторону Москвы. Вот. Тоже там с досками выгрузился, короче, это... Переехал в другое место и загрузился на Новый Уренгой. Вот, чтобы домой не заезжать, чтобы приехать к майским праздникам домой. Вот, я сразу, короче, поехал сюда, на север. Вот как-то так, ребятишки. Мотор еще холодный был. Окошко вот чуть-чуть подпотело. Включил эту автономку, пока мотор не прогрелся. Так, ну накатик есть, накатик есть. Едем потихоньку, потому что уже привык к асфальту-то. Хорошим быстро привыкаешь. Вот загрузили меня плиткой, блин, кафельной, да, там она 3 метра длиною и, наверное, 1,5 метра шириной. 15 пачек, блин, тяжелые. 20-очка. Вот так вот. Короче, с просмотрами на ютубе все меньше и меньше. Вот. Так что, если что, ссылочка будет в описании на телеграм-канал. Там все онлайн. Где я, что я. Если что, подписывайтесь. Вот, буду очень рад. Хоть там может просмотр.
Так что, ребята, едем на север. Новый Уренгой, блин. Не знаю, они работают до 7. Вчера звонил этот Велистрой, я там грузился на Геленджик стрелами этими, ну, секциями от башенного крана. Вот теперь что туда везем плитку. Блин, не знаю, вам слышно, не слышно, как ветер. Короче, по кабине гуляет. Ну, вот здесь где-то, короче, из-под обшивки дует ветер боковой слева направо, и где-то вот отсюда дует холодный воздух. Вот. Двери тоже, наверное, надо будет разбирать, утеплять, как я на КамАЗе мы делали. Но на КамАЗе там было все проклеено, короче. И, блин, прям тащит ветер-то. На КамАЗе все было проклеено, кабина была полностью утеплена. Там, то есть, вообще было шикарно, блин. Вот. А здесь, когда ветер, ой, блин, выдувает все тепло. Вот я говорю, с автономкой еду, пока мотор еще не прогрелся. Ладно, ребята, что, поехали, доедем, попробуем выгрузиться, блин. Вот. Я вчера тут, блин, 900 километров проехал. И, короче, ни хрена я не доехал. Вот. Ладно, едем. Ребята, вы посмотрите. Видимость практически нулевая. Вот через телефон хоть чуть-чуть видно, блин. Ебан, рама-пилорама, бля, ветрище-то какое, а? Опа, смотрите, сейчас машина выйдет. Офигеть. Офигеть. Вот это, конечно, север дает прикурить в апреле месяце, блин. С 20-кой, блин, ее тянет вправо, блин. Я не знаю, вы посмотрите, какой ветер, а. Я не знаю, телефон, наверное, так не видать, но это что-то с чем-то, короче. Давненько я тут в такую жопу не попадал, блин. У меня там где-то, по-моему, даже вот в телеграм-канале есть это. На КамАЗе я ездил. Попал в метель очень сильная. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жестко, конечно, жестко. Ладно, что, едем потихоньку. Не торопимся, хотя бы надо торопиться, чтобы сегодня выгрузиться. Но вряд ли я уже тут. Бля, ну это вообще жестко. Короче, ребят, снег что-то все сильнее и сильнее расходится. КТН-ка вон пошла. Вот. Впереди нее плохо видно, что там, ну, вроде нет никого. Поедем ее обойдем. Блин, конечно, я рассчитывал на более удачную погоду. Да, тут, блин, ну, короче, время еще потерял, знаете. Я обычно, ну, с Москвы до севера иду за 5 дней, до Нового Уренгоя. Я должен был еще приехать вчера. Вчера что было? Вторник. По-моему, да, вторник. Сегодня среда. 23, по-моему, число. Вот. Я должен был еще вчера приехать, сегодня должен выгружаться. Но так как, короче, с Перми в сторону Екатеринбурга, там, по-моему, 78 километр, если, по-моему, да, 78-й. Там в дорожном покрытии огромные ямы. Ее, короче, глиной закидали, и, ну, дорожники думали, что все будет хорошо, но
ее провалили, и, короче, там очень большая собралась пробка, я отстоял 19 километров. 19 километров я стоял где-то часа 2,5-3. Вот, это уже время потеряно. И на следующий день также отстоял в пробке в Тугулыме на ремонт моста, там реверсивное движение, ремонт моста. 9 километров там отстоял. Вот, это еще часа, наверное, ну, может, побольше. Вот, потому что там светофор, здесь-то они хоть потихоньку кто-то, ну, все-таки ехали. Вот, а там стояли в Тугулыме, ждали светофора, когда загорится зеленый. И, короче, я вот, знаете, что подумал? Все-таки надо пропускать машин по 10, ну, 5-10 машин пропускаешь, и с другой стороны также поехали. И я думаю, что это будет намного быстрее, чем стоять на светофоре. Ну, нет, пускай светофор работает, там, блядь, я не знаю, секунд по 30, чтобы 5 машин там успевало проходить. И я думаю, все-таки с таким реверсом таких пробок собираться не будут. Потому что они пропускают там минут по 5, грубо говоря, да. Блин, что тут? Снега-то сколько? Минут по 5 пропускают одну сторону, потом другую. И все набиваются. И то есть тупо просто стоят, ждут зеленого сигнала светофора. А вот промежуток времени, ну а что, пока тронутся, пока разъедутся. И, короче, кто на спальник, кто чаек, кто яишенку, кто кофейку. И получается... Бля, ветер, это вообще ужасно. И получается большие разрывы. И очень много еще занимает времени, чтобы закрыть эти дыры. Понимаете? Ну, а тут постоянный поток бы шел. И я думаю, было бы намного веселее ехать, ну, даже стоять в этой пробке, потому что движуха была бы постоянная. Как вы считаете, ребята? Правильно я думаю? Напишите обязательно свое мнение в комментариях. Так что вот так вот. Он буксует. Давай, Зорька, блин. Ситрак, ты нахрен буксуешь? У тебя 10 тонн на ось давит, блин, а ты буксуешь, блин. И еще, кстати, солярка у меня минус 5. На улице минус 8. Вот сейчас переключил, короче, на левый бак, откуда автономка работает. Вот сейчас маленько хоть полбака искатаю, надо будет налить здесь местной зимней солярки, разбодяжить, потому что если я прикурю до завтра, то сегодня ночью 12 градусов, как бы ее не прихватило, блин. Блин, вот дворник вот почему-то вот правый хорошо трет, а этот вот с этим разводом, блин, прям некомфортно. Как раз он на уровне глаза, блядь. Так что, ребята, все, я еду потихонечку. Короче, сходили, пообедали вот в этой славной кафешечке. И едем дальше. Ветер не стихает. Но снег вроде маленько прекратился. Так, надо заехать срочно залить солярки по 66 рублей. Потому что хрен знает, бля. Выгрузят меня. Сегодня не выгрузят. Там она, блин, в Новом Уренгое по 70, по 78. Вот сейчас зальем по-быренькому. Бля. Не успел я. Не успел. Ну что, короче, заправились, бля, я, конечно,
охренел, пока стоял, заправлялся. Вот. Ручка пистолета отщелкивает. Пришлось держать. Ветрище, я думал, сдует вместе с этим пистолетом, с этим шлангом, блядь. Вот. Ну вот после Пуровска хоть видимость какая-то появилась. Видимость есть, а то до Пуровска после это вообще было ужасно. Что, короче. Снежище, ветрище, метель. Вот, все белое, дороги не видно, блин. Где обочина, где проезжая часть. Но, правда, вот уже ближе к Пуровску, когда подъезжал, эти КДНки пошли чистить. Ну, потому что там дорога все уже и уже. Короче, вот попал вот в такую засаду снежную, блин. В апреле месяце. В конце апреля, сегодня 23 апреля. И такая вот погода. Но, как говорится, у природы нет плохой погоды. Короче, ребят, не знаю, но мне что-то в этом рейсе, блин, прям на пробке, на колейки на эти везет, блин. Что тут? 7 километров? Какие 7 километров? Ты что, блин? Там за поворотом, блин, железнодорожный переезд, блин, и все. Давайте, поехали, блин. Тут, короче, по обочине, если что, на севере никто не обгоняет, потому что обочины, они все мягенькие, и можно там остаться. Они все дуют по встречке, короче. И смотрите, да? Погодка, короче, разгулялась, вылезло солнышко, все. Ветрище, ну, чуть-чуть стих, но все равно это, вон, по асфальту снег летит. Вот, ветер дует, ну, благо, что нету снега, как сегодня было утром, в первой половине дня. Вот, короче, на выгрузку я хрен сегодня я не выгружусь, у меня прибытие показывают 17:50, они работают до 7. Сказали, если хотите выгрузиться, то за 2 часа надо бы прибыть. Но, да и хрен с ними, короче, завтра выгружусь и все, и поеду обратно грузиться. Грузиться, я думаю, что, наверное, с Тобольска, блин. Это потому что здесь больше, в принципе, брать-то нечего. Ну, была там. Была эти полукольца, труба в разрезе. Но она была сегодня на утро. До обеда надо было приехать. Так как в связи с условием погоды я никуда не успел. И, как всегда, я выехал, блин, в 9-10 часу. Вот, ну, я вчера в час лег, до часа пилил, короче, из-за того, что вот была такая погода, а ночью вообще плохо ехать в такую погоду. Днем-то, блин, ничего не видать, а ночью вообще пипец, труба. Так что, ребята, пробочка, все стоит. Короче, ребят, уточнил я по рации, хорошо есть рация. По какой причине пробка? По причине то, что перекрыли трассу на Новый Уренгой. Вон они, ребята, там стоят. Вон там он, директор звонит. Вот там вот переезд. И, короче, вот оттуда стоят. Вот сейчас ребята сказали, что как бы в связи то, что метель, ну, это ветер, и там как раз этот участок, он, ну, пустой, там нет ни деревьев, ничего. А когда откроют, хрен его знает. Ветер дует. Так что, бля, я прям вообще, у меня этот рейс, блин, никак не хочет ехать, блин. В Перми простояли, в Тугулыме простояли и в Карачаеве вот стоим на Новый Уренгой. Вот так вот. Ничего не поделаешь. Стоим, ждем. Короче, ребят, поехали потихоньку.
ветер все, блин, дует и дует. С ума сойти, блин. Я не знаю, сколько метров в секунду этот ветер, но он жесткий. А тут где-то ЖД переезд был, его засыпало. Так я не понял, а почему это? Тут, блин, вроде нормально все. Чищено. Или там дальше? Где-то перемело, блин. Потому что сейчас коллега ехал, говорил то, что он вообще с 11 часов только доехал до Карачаева, блин. Ну, что-то мне кажется, он маленько это припизнул, блин. Сугробы туда и ебать копа. Красота, блин. А тут что, мост разобрали. Мостик разобрали, по-моему. Тот рейс я ехал, было все нормально. А сейчас, да, вон разобрали. Дорогу разобрали. А здесь на севере морозы и 9 месяцев зима. Здесь на ресницах мерзнут слезы, а значит слабым быть нельзя. А здесь на севере таежном с простым... Вот и грейдер, который тут чистит. Ну, я не знаю, если честно, почему закрыли и пускают реверсом, непонятно. Как бы здесь таких переметов нету. Не знаю. Тут у них своя делюга, да? Хотя нет, он, видите, встречное направление намело. Вот поэтому не пускают. Перекрыли. То есть как бы одна полоса. Все понятно, все понятно. А тут вон что, тут вообще, блин, проблематично. Особенно вот я маленько не успел заснять. Там вообще узенько было. Да-да-да, здесь мы хер разъедем. Смотрите, тут сугробы какие. И десятка чья-то стоит. Да-да-да, вот поэтому и перекрыли. Вот он чистит, да? У него классно. Классно, классно. Ну а что он сейчас почистит? Пока он чистит, оно, видите, все опять это забивает. Ну хотя не, он прочистил нормально, ну снега-то. А, тут еще он трактора стоят, блядь, их и не видно. Ни хрена, блин. Да. Ну пока ветер не кончится, тут, я думаю, так и буду чистить, и будет просто реверс. Вот одна полоса вот это будет, и все. Ну все, мы, короче, с реверс проехали, и вот тут колейка на Карачаево. Скорее всего, она очень длинная. Ну, короче, я добрался до Нового Уренгоя. Здесь тоже ветерок, но не такой сильный, как на трассе. Здесь все-таки, наверное, из-за домов. Ну, снег здесь навалом, блин.
5 километров и все. И приехали. Эх, тут, бля, сугробик, бля. Так, ну все, что, 900 метров. Ровно в 7 часов приехал. 3 минуты еще ехать. 7 часов. А они работают до 7. И, бля, тут дорога-то какая. Там трактор, короче, прыгает, блядь. Бля, тут у них... Стоп, Зорька, подожди, тебе надо переключить, блядь. Желательно, наверное, на механику. И на 4-ю. Вот, теперь поехали. Бля, еще тут... Чё там за херня, блин? Кто застрял, бля? Йо, блядь, вот это велестрой, блядь. Там сейчас вся плитка-то вытряхнется, блин. Так, я, короче, вот здесь встану пока, вот вроде на ровном. Что-то, короче, там непонятки какие-то. Снежок опять полетел, блин. Ой, короче, пока трещал по телефону, ману вытащили, и там засел Солярис. И все вот эти вот, блядь, я не знаю, как их назвать. Все забили, короче, вот. Ну, меня объехали, все забили. Я не знаю, как там будет выезжать этот Солярис, блядь. Вон еще 2. Ебануться. Ну, им-то похеру, хера. У них там 3 моста-то. Я сейчас не знаю, отсюда тронусь. Я еле-еле сейчас тронулся, блин. Короче, ребят, тут, блядь, походу, как бы не оторвать бампер. Вторая механика. Седло, подушки задраты. Рама, блядь, пилорама. Я того нюх топтал, да? Охренеть. Ребята, всем привет. Ну, короче, все. Я вчера приехал, добрался, меня загнали сразу на территорию, разрешили. И все, вот вы должен был первый быть, а там с документами какая-то неразбериха. И вот все, я сейчас еду выгружаться. С горем пополам. Ну, в принципе, нормально по времени. Так, а у меня что-то на 1.2 едет, короче, он не газует. Я вот на тапку нажимаю. Ты чё, дружище? О, вот как надо-то, блядь. Чё-то глюкануло. Короче, сейчас вытряхаемся. И на Тобольск. В принципе, как всегда. Была загрузка на сегодня. Не на сегодня, но вчера. Вчера я должен был выгружаться. Я не успел с этими пробками, со всей хренью. Так что сейчас выгружаюсь и в Тобольск.